сон, мама за руку Тоня самая трогательная девочка. Когда-то я ей сказала, говорю, что поменьше, рассказываю людям, что тебе мамы нет, для того, чтобы поменьше вызывать этих сочувственных взглядов. Папа мне всегда дает советы не волноваться никогда, всегда идти вперед. Я говорю, постоянно работать, только тогда будет результат. Я считаю конкурентом Аню из команды Горянского. Она лучше меня поет. Я скажу тебе честно, у меня есть замечание к тебе вокально. Наташа Могилевская сказала, что Соня пела слабее. Но я не согласна. Я уверена, мы покорим судей, и они нам поставят все десятки. На тебе лежит очень большая ответственность. Тебе досталась песня одного из членов жюри. Стая белых возвращалась домой. Я больше всего переживаю, как на это отреагирует Наталья Могилевская. Вторая строчка у нас взрывная. Больше чувств, давай, ты их не даешь. На этом проекте все привыкли меня видеть такой лирической. И сейчас для меня стоит сложная задача передать Веселую песню. «Полюби меня такой...» Нет, не получается. Не получается, Сонь, через улыбку. Я в первую очередь не хочу расстраивать папу. Папа мне сказал быть боевой. Артист должен улыбаться, Сонь. Ты же артист. артист, ты же должна пробовать уметь и делать это все. Ну, для меня это, конечно, сложновато, но все равно я выйду на сцену и покажу, что я могу зажечь весь зал. зал. Я уверена, что она с этим справится. Все, мы сила, сделаем. Давай быстро, мы за тебя, мы тут будем тебя петь. Ага. Давай, ты красотка. Стая белых журавлей возвращается. Бондаренко. Софія, ці оплески глядацької зали наших суддів, тобі йди до мене. Молодець, ти завжди була на нашій сцені такою ліричною. А сьогодні вперше показала, що можеш бути ще й такою безкесницею. Ти видиш? Ти видиш? Софія, я не узнала свою пісню. первых нот. Я себе сижу спокойно. И тут вдруг ты начинаешь, и думаешь, что за знакомые слова, понимаешь? Она настолько была другая. Особенно начало совсем не похоже. И это тоже интерпретация. Мне очень нравится, что ты сделала это по-своему. Спасибо. Лейп мотив твоего выступления был немножко другой. Ты большая молодец. И эта роль для тебя была совершенно новой и неожиданной. Ты у нас лиричная, очень такая нежная девочка была до сих пор. И тут вдруг Ех, подіваєш Ця роль у Софії. Визов. Я вважаю, що ти з цим визовом справилась. Ти Дякую. Да, Огромна молодець. Пісню судді обрати було дуже ризиковано. Зараз ми подивимося, чи вплине це на бали. Ми готові їх почути, шановні судді. Юрія, знаєш, Соня, я тобі скажу, що е, я бачив багато разів, як публіка реагує на цю пісню Наташи Могилівської. Так от, Сонячка, успіх гарантовано тобі, обіцяю. Побільше в свій репертуар бери таких пісень, де можна показати свій характер з різних боків. Тому що от в кінці, коли ти закінчувала сьогодні цю пісню, в кінці в тебе знов такі грустні нотки з'явилися в очах, в образі в твоєму. Цей образ він повинен бути, але якщо ти вже в такій в активній пісні, в такій, як ця, залишайся в ньому завжди. Полюбил я тебе такою, яка ты ти є, Соня. Спасибо. А ты хорошая. И моя оценка 9 баллов. 9 баллов. Спасибо. Сонечка, ты можешь быть разной. И ты сегодня показал это своим исполнением. И это еще раз показывает то, что ты всесторонне развита. И ты, ты можешь меняться. Это очень важно в артисте, я считаю. Мне бы хотелось, чтобы ты немножко больше показывала каких-то движений, которые бы поддерживали взрывные твои ноты. Мне бы хотелось больше силы в этом, да? Чтобы больше был контраст. Но при этом все равно все было чудесно. Я ставлю тебе... 9,5. Спасибо. Если говорить серьезно по твоему выступлению, пока на сегодняшний день в лирике ты мне нравишься чуть-чуть больше. Но я очень рада и очень э, горжусь тобой, что ты идешь на эксперименты, смелые для себя, новые решения. И хочу, чтобы ты не останавливалась. И хочу, чтобы это было для тебя стимулом еще больше работать. Поэтому я ставлю 9 баллов. 9 баллов от Натальи Могилевской. Сейчас мы увидим твой средний балл. и Ты можешь смело его бегать за лаштункой и принимать приветствия. Бежи. мой. Ну что ты? Ты молодец. Это было очень классно.